Привет, друзья мои! В одном из видео в комментариях писали, просили показать, как я храню черенки. Не то, что как правильно или неправильно, как храню я. Этот способ меня устраивает. Ну, давайте так. Вот такой мусорный, плотный достаточно пакет полиэтиленовый. Способов вообще на самом деле очень много, но я выбрал два способа. Значит, первый способ, основной, для большого количества черенков. Черенки скручены в пучки у меня по сортам. Все у меня подписано. Здесь, например, вот подписаны они конкретно каждый сорт, потому что их мало. Где большое количество, например, и каждый подписывать не очень удобно. Ну вот так, например, у меня подписано. Значит, обрезал я черенки для хранения, когда большое количество, примерно по 6 почек, чтобы было не сильно короткое, потому что когда по 2-3 почки, они хранятся немножечко похуже. Ну и все-таки не так компактно. А так более-менее размер, сколько тут условно, полметра, например, да. Вот на такие пучки сложили, пакет заложили, обязательно вымочить перед зимой, обязательно. Я вымачиваю от суток до 2 суток. Есть мнение, что когда при вымачивании черенки должны полностью утонуть. Не обязательно. На самом деле некоторые утонут, некоторые нет. Потому что некоторые за 2 суток тонут, некоторые все равно, они немножко уже видно, что погружаются, но я не вижу смысла их держать слишком много. Потом, когда с хранения достанете, вы все равно дополнительно будете их вымачивать. Здесь надо просто, чтобы они у вас дожили до укоренения. У меня всегда они доживают. Да, очень много спрашивали про бесплатную раздачу черенков, которая проходит у нас ежегодно. Значит, сейчас это мероприятие называется «Виноградные колядки». Пройдет 14 января по улице Некрасова, 106/1. В общем, информацию я еще потом, если что, освежу, ближе к этому моменту. Потому что если будет очень сильный мороз, конечно, это мероприятие перенесется. Один раз такое уже было. На дефицитные сорта, конечно, сильно не рассчитывайте, но те, кто начинает виноградом заниматься, в принципе, будет чем поживиться, что получить. В основном, конечно, будут технические сорта, но и попадаются столовые. Поэтому сами понимаете, что дефицитные, они уже разошлись в виде черенков за нормальные деньги на самом деле. На мероприятии будет бесплатный глинтвейн для всех гостей и участников, поэтому приходите, это реально весело и круто. Вот черенки, которые мне прислали, их надо было вымочить. В общем, я их загрузил 2 дня назад, второй день они лежат. Значит, первый день они как поплавки всплывали, сейчас они, вот смотрите, вот этот уже вообще потонул, эти уже практически, потому что они, реально просто их выталкивал, их хоть ты бери и прижимай. Поэтому в любом случае вымочка тут была нужна обязательно. В общем, вымочил. Если большие объемы, в принципе, вот эта ванна, кто где, в общем, любая емкость можно даже вот так вот вертикально поставить. Если очень большие объемы. И в принципе, пускай насыщаются, хотя бы 2/3 должно быть в воде погружено. И в принципе, вымочка вполне пройдет успешно. У меня здесь немного. Это вот именно то, что мне прислали. Малое количество, поэтому я вот именно их взял и вымочил вот таким способом. Сейчас их надо будет достать и просушить. Воды много не заливал, тут необходимости не было. В общем, достаем пробку, сливаем воду. И главное, ванну помыть, чтобы жена потом не прибила. В общем, вот поскладывали там скотчем или веревочкой, у кого что есть. Плотный, обязательно в плотный полиэтиленовый мешок. Все это сложили, поплотнее скрутили, скотчем прихватили, здесь все полностью закрыли. Если лоджия, можно в принципе хранить в лоджии, но, например, вот сейчас температура лоджии у меня примерно колеблется от 0 до +7, наверное, более-менее. Но когда солнце, в принципе, перегревается лоджия и для черенков некомфортно. Поэтому все-таки лучше всего это куда-то отправить в подвал. В гараж, подвал, и создать условия, чтобы там было в пределах от 0 до 10, не выше. Даже лучше все-таки до 7, условно так. И они спокойно сохранятся до весны. После вымачивания обязательно мы их просушиваем, чтобы они были сухие. И вот сейчас я достаю, и здесь влага, конденсат собирается, они же влаги напитались. Все, они хранятся очень хорошо. Если черенков малое количество, например, вот такой пучок.
больше вам хранить не надо. Вот, например, дефицитные сорта. Ну, нет смысла там такие большие пакеты, нет смысла там искать там подвал и так далее. Это можно хранить в холодильнике. Но тут немножечко я делаю по-другому. Ну вот, такое количество черенков. Может быть трехпочечные, двухпочечные, например, купили, там, вам подарили и так далее. Вам надо его сохранить. Берем стрейч-пленку. Все полностью это закручиваем. Хорошенечко, плотненько. Ну, во сколько слоев не суть важно. Просто запеленали его. Все, он в пленке. Если так будете хранить, в любом случае в холодильнике он высохнет. Все равно через полиэтиленовую эту пленку влага теряется. Как бы вам этого не хотелось. Какой бы у вас крутой холодильник не был. Поэтому я не помню, где-то слышал этот способ. Я разные способы экспериментировал. И я уже года 4, наверное, так делаю. Значит, берем полотенце. Намачиваем, бумажное полотенце. Мы его намачиваем, хорошо выжимаем. Выжили, распеленали его, закрутили влажным. Получается такая, ну, прослойка между двумя полиэтиленами. Это вот сейчас один слой полиэтилена, влажная прослойка. И еще раз либо скотчем его обмотать, либо положить в полиэтиленовый пакет. И все это замотать. В общем, получается вот такой пирог многослойный. Я это закручивать не буду, оно у меня пойдет в общее хранение. И хранятся, когда большое количество черенков, они друг другу влажность отдают. Большое количество, оно, конечно, лучше сохраняется. Когда малое количество, оно хуже хранится, поэтому вот делаем так. Ну, условно, вот предположим, что оно мокрое, мы его взяли, еще раз запеленали. Ну, предположим, я это сделал аккуратно. Все, запеленали. Все, вот в таком виде можно ложить в холодильник на хранение. На дверку, где будет удобно, чтобы оно не болталось, либо в нишу для овощей, куда-нибудь. Ну, где похолоднее, более-менее стабильная температура. Есть специальные зоны там для овощей, там что-то в районе около там, 0, там, плюс 5 градусов. Вот оно идеально будет сохраняться. Вот либо стрейч-пленка, вторая стрейч-пленка, либо полиэтилен. И потом вы удивитесь, что вы черенки, вот когда размотаете, вы их запеленали, они были сухие. Когда все это снимете, они внутри будут влажные. Они через это все будут напитываться влагой. И поддерживаться будет влажность. И за зиму, ну, хотя бы раз там, в 2 месяца, раз в месяц, просто раскрутить, посмотреть, в каком они состоянии. Не потеряли ли они влагу. Это зависит от того, ну, хорошо ли они у вас увлажнились. Ну, по идее, вот я сколько, ну, от плесени проверить. Вдруг, мало ли что, там образовалась плесень. В общем, вот это два способа. Основной, это на большое количество, это в пакете, в большом полиэтиленовом. И вот малое количество, вот такая лялечка получается. Пользуйтесь этим способом, и я думаю, в принципе, этого будет достаточно. Ну, лишних телодвижений как бы нет. И можно в песке во влажном хранить, ну, как бы, мне кажется, это более сложно, как для меня. Это мне надо какую-то там искать место в гараже и так далее. А так я вот этот пакет взял, закинул просто куда-то. Если гараж все-таки промерзает, ну, накиньте там еще какого-нибудь утеплителя. Как бы у меня около 0 в гараже держится, но если все-таки обещают какие-то там минус 25, к примеру, ну, он по-любому будет промерзать, там минус 5, наверное, точно будет. Я приезжаю, я просто накинул каких-то пару телогреек на него сверху, и все, и оно сохраняется очень хорошо. Поэтому вообще у меня как бы видео про хранение есть, я ссылочку оставлю в описании под видео, так что можете посмотреть. Это видео было там трехгодичной давности, по-моему. Ну, YouTube как бы он со временем перестает продвигать старые видео, какие-то продвигает, какие-то нет. Возможно, вы его не видели, особенно последний год у меня подписчиков увеличилось многократно. Поэтому, ну вот, раз просили, я вам еще раз снял видео, чтобы вы посмотрели, в принципе, этот способ. Вот я им уже пользуюсь не 1 год и, ну, подтверждаю, что все-таки этот способ достаточно надежный. Так что все, народ, хорошей зимовки, всем удачи, пока.